Вообще-то контроступление э -э, Украш уже началось. Оно началось с стратегической разведкой боя. Вот как они сделали это э -э, в степях э -э, под Херсоном, да? вот как они это сделали. То есть ищется слабое место, там доверенно собираются силы, сосредотачиваются, разброс рассредоточенной силы, собирается, расстря... собирается бойцев прорыв и рассредотачивается. Потому что держать долго в одном месте с развлечением войск техники, при нынешних э -э, средствах разведки, Конечно, страна странах невозможно. Одним словом сейчас прогнозировать, я все-таки немножко скажу, опять же, не скромно, я шпионов полковник Генерального штаба, я служил в военной разведке. При нынешних, при нынешних технологиях, военных технологиях управления, спрогнозировать, где будет прорыв, где будет еще цена, невозможно. Оно сейчас ищется, сейчас наш противник ищет слабое место в нашей обороне, куда может быть прорваться и вести свои резервы, которые они подготовили в течение своего времени. Где это будет? Сложно сказать. А учитывая то, что мы до сих пор сноем маленькие другие квадрокоптеры на фронт, в необходимой степени обеспечения разведданными наших, наших командиров вначале тут не существует. Кстати, хочу сравнить то, что чисто командиров хочу защитить, а может быть, даже частично это. Дело в том, что вот где наша группа, ГРУ вообще-то не отвечает за, оперативную, за, за тактическую разведку. За тактическую разведку, то есть за обеспечение садов, род, батальонов, полков, дивизий, бригад отвечает сухопутные войска. Главком сухопутных войск, начальник штаба сухопутных войск, начальник разведки сухопутных войск. Гругаша, то есть главный отвечает за оперативную и стратегическую разведку. А вот это, пускай, войсковая разведка лежит на плечах вот этих тоже стыклиц. Вы хотите, чтобы вы не слышали сейчас, в нашем телевизоре, что именно эти люди отвечают вот за то, что сейчас творится с нашей артиллерийской разведкой, с нашей воздушной разведкой, в тактическом с Нет. Не а кто отвечает за, за развертывание радиационных, радиационных ресурсов и от всего главного управления? И главного крыла боевых Да, я непосредственно принимал участие в разработке программы «Терри... территориальной обороны в Южном федеральном округе, в частности в Ростовской области, как она граничит непосредственно с Украиной, обращался во все органы, структуры государственной власти, и к губернатору Голубеву, и в законодательное собрание, и в правительство Ростовской области, получил исчерпывающий ответ. Первый ответ, который я получил, что в соответствии с российским законодательством на территории Российской Федерации, в том числе Ростовской области, не объявлено военное положение, поэтому территориальная оборона распадывается как вопрос не должен и не будет. События пошли дальше развиваться. вчера, допустим, в город Ростов прилетело две ракеты. Об этом кто-то слышал, средства местной Нет. информации? Нет. В Краснодар прилетело три ракеты. Кто-то слышал? Слышал. кое да и обстреляли, пытались обстрелять в Морозовске. Там для нас большой военный народ. Получаю второе письмо. Пишу уже в законодательное собрание с расшифровкой, почему необходимо вести территориальное, приступить к мероприятиям территориальной обороны. С сообщением о том, что сделано нашим блоком офицерского собрания в Ростовской области. Мы собрали совещание всех представителей охранных предприятий, всех Раведа ветеранов, провели общее собрание, приняли решение сформировать подразделение территориальной обороны на добровольческой основе. Вот. И что сделало правительство Ростовской области? Первый сформированный отряд отправили куда-то на фронт. Сразу резкое желание у территориальной обороны, жителей города Росховного области, в частности, отпало. Сами понимаете, что без подготовки все просто просит. Как вы думаете, как можно в этой ситуации, отвечая на поставленный на вопрос, дальше работать с этой властью? Стучаться в двери бесполезно. Правильно сказал Владимир Васильевич, я его полностью поддерживаем, пока мы не сменим руководство, пока не произойдет изменения в политическом спектре деятельности всех чиновников, мы ничего с вами добиться не сможем. Очень многие говорят о том, что нужны вот сейчас отряды территориальной обороны, ополчения фактически в, в порубежных да. районах. Тем более, что вот, вот в Таджикистане их организовывают. Да. Как они должны выглядеть, по-вашему? Вот как они должны быть организованы? На меня срабатывает все-таки... Ну, есть тактический уровень, есть оперативный, есть стратегический. На мне срабатывает сразу человек, который последние лет уже 20 в генеральном штате. Я начинаю с целого, понимаете? Если мы говорим сейчас о том, что о том, что нужно создавать Территориальную оборону? Оборон, да, Я смотрю, а кто, кто отвечает За создание территориальной обороны Согласно нашему сейчас законодательству С этой частью закона да? Так вот, когда создали закон о территориальной Ее подчинили подч... Отдали ее министерству Подчиняющему ситуацию Это вот сдуреть можно Какие, Какое отношение МЧС имеет обороне. Объясняю почему. Этих долбоклювов, я по-другому их назвать не могу, вот, они понимают, что вообще-то никакого МЧС не существует. Существует Государственный комитет по гражданской обороне и чрезвычайным ситуациям. ГК, Государственный комитет э, по э, гражданской обороне и чрезвычайным ситуациям. Его назвали МЧС, ну так сокращенно, как будто министерство. Да, но на ранг министерства. И поэтому те долбоклювы. У мистера Путина, у мистера, наверное, Шойгу, других вот всех. Даже нет, это не, не у мистера Шойгу. Потому что это решал президент, как, как Ну понятно, Он да. Он отдает решение вопросов, а, там территориальная оборона, здесь гражданская оборона. Что-то похоже и там, и там оборона. наверное, МЧС отдадим вот эти долбоклювы в администрации президента отдали введение МЧС соответственно территориальную оборону. Хотя у них это... это Специальная оборона – это явление вооруженной борьбы вообще. Это чистая функция вооруженных сил. что это сделано в нашей братской республике Беларусь. Вот там за специальную оборону отвечает генеральный штаб, Министерство обороны. У них есть вооружение. Да более того, у нас даже в советское время, до 1937 года, создали партизанский отряд, где хранилось оружие в воинских частях, и при выгружаемый период они получали, тачили да, и шли в готовности ну, вести оборону уже своих, в своих областей, ну, своих, своих краев, областей городов. Так этого нет. Более того, вот уже полтора почти года все попытки наши найти текст, а его сделали для для служебного пользования. Текст мы... о партизанских отрядах до 1937 -го года? Нет, я говорю, да, нынешний текст о территориальной обороне, он имеет гриф для служебного пользования. То есть, а как можно организовывать, если он ДСП? а ДСП находится в МЧС. А создавать нужно создавать Министерство обороны и губернатором, по идее, вот, и военкоматом. Хотя военкомат сидит Мария Ивановна сидят сейчас, которая уже и там сидят. То есть специально это организация организационное оружие. То есть была разрушена система какого-либо организации территориальной обороны. Вот так, дорогие друзья, к сожалению, системные ошибки, системные сбои. И поэтому, к сожалению, все козыри сейчас у противника. Мы можем прогнозировать, что все продолжится. Диверсионные группы и беспилотники. Ну что ж, будем готовиться ко времени, когда нам с вами Риси стать осліднім пробузом. Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо. Бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.